Волки уже были готовы растерзать двух беззащитных медвежат. Стая медленно сжимала кольцо, а малыши прижимались друг к другу, понимая, что спасения нет. Еще секунда, и стая бросилась бы на добычу. Казалось, у медвежат не осталось ни единого шанса. Но вдруг из глубины леса раздался тяжелый треск веток. Волки резко замерли. Из тени вышла огромная медведица. И в следующую секунду она сделала то, чего даже стая волков не ожидала. Иван шел по узкой лесной тропе, когда внезапная тишина заставила его остановиться. За долгие годы работы в дикой природе он хорошо знал этот признак. Когда лес вдруг замолкает, значит, рядом происходит что-то опасное. Через несколько секунд тишину прорезал тонкий отчаянный писк. Иван насторожился и быстро свернул с тропы. Он осторожно пробирался сквозь кусты, стараясь двигаться тихо. Крик повторился, теперь он звучал еще беспомощнее. Вскоре деревья расступились, открывая небольшую поляну. Картина, которую он увидел, заставила его замереть. У поваленного бревна стояли два крошечных медвежонка. Они были совсем маленькими, не старше нескольких месяцев. Их золотистая шерсть торчала во все стороны, а лапы дрожали от страха. Малыши прижимались друг к другу и испуганно оглядывались. Но настоящая опасность была вокруг них. 5 волков медленно окружали медвежат. Стая двигалась почти бесшумно, с холодной уверенностью опытных охотников. Впереди стоял крупный серый вожак. Его желтые глаза неотрывно следили за добычей. Медвежата жалобно пискнули. Один из них попытался забраться на бревно, но соскользнул и снова прижался к брату. Им некуда было бежать. Иван почувствовал, как внутри все сжалось. Он знал законы природы. Волки охотятся, чтобы выжить. Обычно он никогда не вмешивался. Но сейчас перед ним были беспомощные детеныши. Вожак сделал шаг вперед. Остальные волки начали медленно сжимать круг. Старший медвежонок вдруг издал слабый рык и сделал шаг навстречу волкам. Крошечная, отчаянная попытка защититься. Вожак даже не остановился. Иван уже собирался вытащить сигнальный пистолет, чтобы отпугнуть стаю, как вдруг из леса донесся громкий треск ветки. Волки мгновенно насторожились. Еще один треск. Потом раздался глубокий, мощный рев. Это был не волк. Из густых зарослей вышла огромная медведица. Она двигалась быстро и тяжело. На ее плече виднелась свежая рана. Шерсть была взъерошена, но в ее взгляде горела ярость. Она сразу увидела медвежат. Медвежата громко пискнули и потянулись к ней. В тот же миг медведица издала мощный рев и бросилась вперед. Земля задрожала под ее лапами. Вожак едва успел отпрыгнуть, когда огромная лапа ударила по земле рядом с ним. Стая сразу отступила. Медведица встала между волками и медвежатами, низко рыча. Хищники кружили несколько секунд, но даже они понимали, нападать на разъяренную мать слишком опасно. Вожак сделал шаг назад, бросил последний взгляд на добычу, и через мгновение вся стая растворилась среди деревьев. На поляне снова стало тихо. Медвежата сразу подбежали к матери и прижались к ее густой шерсти. Медведица осторожно обнюхала их, проверяя, не ранены ли они. Потом она подняла голову и заметила Ивана, стоявшего у края поляны. Несколько секунд они смотрели друг на друга. Он не двигался. Медведица спокойно выдохнула, подтолкнула медвежат мордой, и они вместе направились к лесу. Через мгновение их силуэты исчезли среди деревьев. Иван медленно выдохнул. Он пришел в лес просто наблюдать, но стал свидетелем того, как одна мать спасла своих детенышей.